В доме 3 лифта. Такая крыша проветривания. На этаже всего 8 квартир. Немного. Этаж 19. Здесь подставка под обувь. Зеркало. Вот от кондиционера. Правила проживания. Вешалка для одежды. Здесь стена сделана бамбуком. Ничего не испачкается, если поставите чемоданы. Большая посудомоечная машинка на 8 персон. Стиральная машинка. Здесь всякие бокалы, рюмки. Это для сыпучих, для сахара. Пепельница. Очень много посуды. Большие, маленькие тарелки, бутылки. Миксер. Вытяжка. Здесь ножи, чайник, графин, заварочный чайник. Ложки, открывашки, поварешки. Очень много здесь наборов. Прям все хватает. Кастрюли, туршлаки, сковородка, терки, духовка. Здесь большое мусорное ведро. Большая морозильная камера. И холодильное отделение. Здесь вид на центр Паттайя, на озера, на горы. Большой обеденный стол. Интернет. Wi-Fi. Большой диван, если его разобрать, он будет 2 метра на 2 метра. Можно спать хоть вдоль, хоть поперек. Здесь шкафчик для одежды. Потолок регулируется подсветка. Часы. Большой телевизор. Есть русские каналы. Еще один диван. Выдвигается он вперед, спинка ложится назад. И еще двуспальное получается место. Балкон, сушилка для белья. Здесь вот все обшито бамбуком. Весь потолок тоже в таких листиках, травках. Очень яркий светильник на потолке. Столик. Складные стулья. 2. Вот здесь также вид на горы, на озера. Вот здесь центр Паттайи. Остров Калан видно весь. И вот море. Вот это вот желтая крыша, это рынок ночной. Первый, а второй рынок, вот по вот этой дороге идти минут 10. До моря 5 минут. Здесь все ухожено, постелена такая декоративная травка. Кондиционер тоже весь обшитый. Здесь пуфик, шкафчик, большое зеркало. И шкаф двухстворчатый. Здесь выдвижные ящики.
Сейф. Можно код делать, а можно ключиком закрывать. Утюг. Много очень вешалок. 6 подушек. 2 халата. Гладильная доска. 3 одеяла. Светильник. Постельное белье. Подсветка регулируется разным цветом. Большая очень двуспальная кровать. Очень широкая. Вид здесь на море. И на остров Калам. Телевизор. Тоже есть русские каналы. Штуки 3. Всякие статуэточки, вазочки. Кондиционер. Кондиционеры очень удобные. В потолке не дует на кровати. Удобно очень спать. Вот тут кондиционеры. Здесь коврики. Это коврик под ноги. Гигиенический душ. Полотенце. Встроенный фен. Мыло для рук. Зеркало. Всякие уроки, швабра, если нужно. Шумная камина. Вот такая вот квартира. На 6 человек.